молодежуха. Ребят, подойду еще сюда тоже. Вот с парнями пообщалась, с девчонками что-то совсем мало. Девчонки, давайте я к вам подойду. Отлично, как вас зовут? Меня зовут Зобов Игорь. Мне на форуме понравилась больше всего наша команда, команда форума. За прошедшие 10 дней мы стали единой командой, и я считаю, что мы победили. Друзья, давайте поддержим, шикарно сказано. Давайте с вами познакомимся. Вы... Как думаешь, тут есть 6 мест? 6? Да. Нет, думаю, нет. Обещали 6? Да. Нет, мне кажется, нет. А сколько? 4 максимум. Давай, развивай глазомер. Ну, по мне, мерь. 1,50 м? Ну, 1,50 м? так. И еще по 2. Почему 2?
ты. Смотри, как я классно. Лучше? Да. Да. Вот. Супер. Спасибо. О!